Всем привет! Я иду проверять своих, потому что они сидят и пекут картошечку. Такая красота просто, сейчас увидите. Веда! Вея! Вовка! И я. Вот такая красота. О! Фига! Ой, тут искры что-то летят. Страшно. Вау, вот это да! Ой, как ярко! Мы еще так не пробовали. О, Веда, отойди. Мега картошечка. Мега ужин. С мега водичкой забирай. В общем, все. Я иду домой. С картошечкой. Конечно, я не принимала участие в ее приготовлении, но ничего страшного.